значении имени Збеслава. В отношениях владельца имени проявляет инициативу и очень часто собственнически относится к партнеру, считая себя единственным спасителем. Основные значения этого имени – провидец, крупные начинания, духовность, практичность, интуиция, вдохновение, дисциплина, лидерство, мудрость, трудолюбие, честность, доверие. Одновременно означает и преданность, доброжелательность, религиозность. Личные качества в этом имени способны достичь больших успехов в технических профессиях. Там, где другие 10 раз свернули бы себе шею, владельцу этого имени повезет. Эти люди обладают проницательностью и живым умом. И еще он обладает прекрасным чувством гармонии. Звук «Л» дает людям любовь ко всему красивому, они верны в любви и способны вызвать к себе расположение. Владельцы этого имени подходят ко всему практически, что позволяет легко достигать различных задач. Имеют отличное логическое мышление, а в жизни привыкли добиваться всего трудолюбием и старанием. Считается, что если в имени присутствует буква «С», то это признак властности и капризности. Обладатели имени трудолюбивы и упорны, но в чувствах редко способны на нежность и внимание, проявляют лидерские качества и не нацелены на достижение результата. Некоторая расчетливость, присущая владельцам этого имени, компенсируется стремлением к духовному общению. Часто эти люди уходят в богослужение, но без фанатизма. Дорогой друг, поставь лайк под видео и подпишись на канал. Мы зависим от твоей помощи.